такой у нас крутой спуск в деревне. Переулочек наш. Дорога очень скользкая. Вот река Руза. Лед сошел. Скоро можно будет на рыбалку приходить. Река за последние годы очень обмелела. Рыбы, конечно, не мало, но ловится. Для удовольствия суточкой можно и посидеть. Там вот, кстати, рыбаки сидят. Интересно, что-то ловится. Раньше в моем детстве, когда я была девчонкой, училась в школе, в деревне, было очень много жителей. Сейчас, конечно, постоянно живу в деревне очень мало. Ну что ты, милый, что ты? Собачка меня не узнала, хотя летом уже не гавкает на меня. Так, Леночка есть, к речке может спуститься, наверное. Вдалеке завод. Раньше была картонная фабрика, сейчас сделали лодочный завод. Вот тех рыбаков я уже снимала. Деревня называется Тимохина. Всю свою сознательную жизнь я прожила здесь с матушкой в деревне. Сейчас ходили в школу.